Короче, это у нас ужин. Говяжье мясо, перец болгарский, картошка, морковь. И это все замариновала паприкой, черным перцем, соль. И чуть-чуть добавила масла растительного. Вот, все перемешала, добавила, что еще добавила? Добавила лук для сочности, чтобы он был таким, чтобы он имел такой сочный вкус. И главное, это все не жареное. Я это сейчас вот так закрою фольгой и отправлю в духовку. Потом, получается, это очень полезная еда при диете. То, что нужно, да, мне сейчас.